Друзі, ми вже майже три години з Русланом чекаємо під uh, нашим БВК БВХД 35-ї зони, як uh, раніше казали, я пам'ятаю. Uh, вже поїхали нацгвардійці. Uh, я так розумію, оформляють документи, будуть забирати хлопців uh, і вести вже на uh, наше ТЦК. То, поки ми ось чекаємо, хочу Руслан задати тобі питання. Ти ж сидів тут, так, на нашій да, так. Да. Но... Ты расскажи им уже какую-то короткую историю. Как, как ты отсидел и что запоминалось тебе? История такова. Был у нас одно время президент Виктор Янукович. Все помнят это время, наверное. Так вот, Янукович понаделал политических тюрьм для своих политических оппонентов, чтобы их прятать, а не держать в Киеве, в СИЗО Лукьянова. Потому что Януковичу казалось, что это слишком роскошно держать своих политических оппонентов в таком прекрасном учреждении, как СИЗО Лукьяновка. Да. Немножко сарказма. Да. И Янукович понаделал на лагерях красного типа, понаделал ямы, где держать хотел своих оппонентов политических. И вот один из таких лагерей это БВК-35. Она считается красной зоной и тут было несколько камер сделано в подвале, практически в подвале. Для тех, которые много разговаривают, много думают и имеют свое мнение. Это касается всех ребят, которые могут думать и имеют свое мнение. Так вот, для всех нас здесь вот было три камеры сделано специально Януковичем для того, чтобы нам думаться немножко перехотелось. И мнение свое мы растворили в пространстве. И вот меня привезли с СИЗО-13 сюда, в яму, окошко вот такое малюсенькое под потолком. То есть то, что оно есть, то, что его нет. И оно еще шифером с той стороны забито. Ну, в общем, все сделано так, чтобы ты не видел небо. Ты не видел солнца, ты не видел небо ко мне в камеру попадал вот такой вот маленький э, солнечный луч зайчик э, и был он там два часа на стеночке я его пытался словить больше солнца ты не видишь вот холодно сыро и голодно как говорится ну самая такая яркая история наверное это день моего освобождения э, мои бойцы меня хорошо грели э, я не э... Свинюка я ем аккуратно понемножку, и у меня был всегда большой склад консерв, чая, сигарет. Так как я не пью чифер, я не курю сигареты, но бойцы меня грели и знали, что в тюрьме это ну, да, как обхитно, да и необходимо. И у меня на коптерке стояли ящики, за которые постоянно меня ругали. Администрация меня ругала, что мол, ешь свою еду, что ты складываешь, ешь, у нас нет места для этой еды. Я говорю, ну пусть лежит, кто его знает, у нас война, а склад это такая вещь, да, запас, нужно, нужно. запас тебя в спину не долбит. Да. Ну и вот, когда я освобождался, я попросил завхоза этого подземелья, говорю, там осталась еда, консервы, вода, там микроволновая печь там то, холодильник холодильник да? телевизор там ну бытовые там чайники там всякие штучки ну сидел я тут четыре года почему я говорю четыре года за четыре года это не 4 месяца обжиться а можно везде то есть если ты нормальный человек, ты за 4 года сможешь э, с томеской себе и стулья, да. и нару сделать, и столик, да. и шкафчики. Да. Вот. И за 4 года у меня поднакопилось определенное количество бытовой техники, еды, чаев э, и тому подобное. Ну и вот я говорю за вхозу э, этого подземелья, по баракам разделите между людьми, разделите, пусть арестанты, как говорится, помянут, то, что сидел добрый человек вот и как говорится, пожелают мне удачи в пути в моем жизненном но получилось немножко все по-другому, только я переступил э, ворота этого учреждения э, вот, э, налетела э, местная саранча э, в форме mm. то есть представители этого учреждения и начали делить Еду делить, майно, все делить, растаскивать. Да. Арестантов не попало, да? В общем, победили самые сильные, самые сильные, самые голодные. Ну, что хочется сказать? Хочется сказать, что это совок. вот Система НКВД, вот она никуда, да? Да, никуда не делась. И, в свою очередь, обидно, что у людей нет чести, совести. І вони себе називають офіцерами. Ну, пусть це буде їм. Да, ми пам'ятаємо, да, пам що воно в 90-ті так, так, таке було, що не можна було, неможливо було передати цю передачку нормально. Чому? Тому що коли ти передаєш її, по-любому передірібанять по-любому, однозначно. І обідно, що... Е, понятно, що Понятно, Коли передачки передають е, ну, е, багаті, е, ну, це одне, їх там одиниці. Ну, а да. в основному ж 99% бідних, нещасних людей, ці копійки, останні матеріці купляють, щоб своїм синам там передати. Воно, воно передерібанять. І бачите, це було в, тоді, в ті часи, коли. І зараз теж та, та ж сама пісня. Нічого на жаль, не нічого не міняється, і це дуже погано. І тому ми тут сидимо, чекаємо е, е, побратима, який е, звільняється і зразу ж поїде на фронт в третю штурмову, да? Да. Да, в третю штурмову бригаду. І ми б хотіли з ним поспілкуватися, щоб ще й він надав нам інформації максимально про те, що там робиться, щоб всі знали. Що ці ну, уперенуши не дають можливості виконувати обов'язок людям, які хочуть так захищати рідну е свою державу. При тому всьому, що це не те, що людина сидить за вбивство, йому ще сидіть там 15 років, а його бр. Беру... Ні, це ті, хто і так має вийти. Да. Це ті, хто і так має просто по вийти закону. по закону. До срочного до срочного, до срочного, да, це, це нормально. Він і так має вийти, але їх тримають, бо хочуть заробити на кожному. І вот, при цьому ж не дають. Вирішувати нам питання мобілізації той ж самий нормальної мобілізації людей, які хочуть воювати, а не тих, кого треба в бусіки ловити по вулицях да. і наркоманів, всяких і алкашів. Так же? много спеціалістів сидіти, водії сюди. Руслан говорить, що ну цей хлопець розказує. Я хотів би взяти інтерв'ю. Якщо це буде можливо, ні, будемо просити, щоб він записав десь відео, дільно нам скинув, і ми ним поділилися про те, що віддають непотріб. Там вже є там якісь. Наркомани такі вже кончені, вони питаються їх скинути, Так да. ну мова яка? Ми все розмовляли з Русланом. Чому вони так роблять? Щоб дискредитувати, знову ж таки, віддають зони цих непотріб, вони тікають десь, вони воювати не будуть. А потім вони кажуть, що пінцарна система? сім. Да. Так а на що ж нам віддавати, коли вони це такі черті, вони втікають, і вони не А там сидить більшість 99% потрібних людей, спеціалістів. Вони там є, і військові в тому числе. Ну, це ще ми будемо обговорювати на раз. Так. Да. Совершенно так.